На территории Луганской области творятся сегодня страшные вещи. Сегодня <laughs> страшно жить, просто жить. Расправы идут изо дня в день, и особенно это касается общественников, людей, которые имеют свою точку зрения и доносят до людей. На сегодняшний день Юрий Косарев, представитель правозащитной организации, который поднял, всего лишь навсего поднял вопрос о незаконной разработке карьера, на сегодняшний день закрыт СИЗО. И это произошло шло э, на уровне бандитизма пришли люди в погонах вместе с хозяевами вот этого карьера на глазах семьи Совместно избили этого человека и посадили в тюрьму. И мы не знаем, что сейчас с ним. В это время, вместо того, чтобы защищать наши права, будучи гарантом наших прав, тот же присюг, губернатор поет в этом сфере песни. Значит, у него жизнь удалась. А мы песни не поем, потому что у нас жизни нет. Поэтому я думаю, что все мы, журналисты и профсоюзные деятели, и общественники, должны встать в один фронт и отвоевывать свои права.